Однажды мужчина увидел, как его собака играет с маленькой землеройкой у его двери. И ему стало жалко за это крохотное существо. Он был так добр, что решил обменять землеройку на несколько лакомств для собаки, чтобы спасти бедное животное. Однако он не ожидал, что этот добрый поступок приведет к бесконечной цепочке неприятностей. Как только собака поняла, что может получать угощение, принося землеройку хозяину, она начала делать это снова и снова. Мужчина был вынужден использовать все лакомства, чтобы снова спасти землеройку. Чтобы не допустить повторную поимку, он решил лично отнести ее домой и убедиться, что она в безопасности. Он подумал, что на этом история закончится, но на следующий день в надежде получить больше угощений собака привлекла своих друзей, и они начали рыть землю как сумасшедшие. Найдя землеройку, они дружно ждали у двери награду. Даже самые добрые намерения могут привести к неожиданным последствиям.